О великий Христов угодниче и преславный целебниче великомученичи Пантелеимоне, душе на небесе престолу Божию предстоя, и трипостасно Его славы наслаждаяся, телом же и ликом святым на земле, в божественном храме впочивая, и даны те свыше благодатью различные источают чудеса, призри милостивым Твоим оком на предстоящие люди и честней Твоей иконе, умильно умолящейся и просящей о Тебе целебной помощи и заступления, простри ко Господу Богу нашему теплые Своя молитвы, и спроси душам нашим о оставлении согрешений, себу мы за беззаконие наше, не смеющи возвести о чест наших к высоте небесней, ниже вознести глас молебный к Его в божестве неприступней славе, сердцем сокрушенным и духом смиренным Тебе ходатая милостиво, ко владыце и молитвенника заны грешные призываем, яко Ты приял еси благодать от Него недуги отгонять и страсти исцелять, Тебе уба просим, не презри нас недостойных молящихся Тебе и Твоей помощи требующих, буди нам печалях утешитель, в недузях лютых страждущим врач, напутствующим скорый покровитель, о часам недугующим прозрение датель, сущим и младенцам, в скорбях готовящих предстатель и исцелитель, исходатайствуй всем вся, яжеко спасение полезная, якода Твоими ко Господу Богу молитвами, получивши благодать и милость, прославим всех благих источника и дароподателя Бога Единого в Троице Святей, славимого Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.